стою, прислушиваюсь. Вот я думаю, если я встречу Мишку, он мне что? Ну, вряд ли он будет рад. А, нет, наоборот, он будет рад меня видеть. А я? А я не буду рада. Каждому шороху прислушиваюсь. Там, которые со мной спускались, девочки, они остались далеко позади. Я ушла вперед. И тут такой густой лес. Страшно. А я камушки вон какие нашла. Золото. Буду откупаться. Мишке предложу, скажу, на золото.